Здоров. Добрый вечер. Как к вам обращаться? Ко мне? Как именно? По имени-отчеству или как? Ну, как хотите. Могу назвать вас Аристарх. Хотите? Да Мне без разницы, как. Не в лампе, я не знаю. Вообще, кстати, как тебе имя, что нормально. Ну так все-таки как к вам обращаться? Алексей. Алексей. Вот видите, какое у вас прекрасное имя. Помните песню Алексей Алешенька, сынок, про постамент да, конечно. в городе Плоудев? Угу. Как вы думаете, сколько советских воинов погибло при освобождении Болгарии? Честно, не задавался вопросом в эту историю, я не лез даже. Ну, как вы думаете? Ну, я думаю, немало. Тысячи, тысячи, наверное. А, Алешенька, при освобождении Болгарии не погиб ни один советский воин. О, так это же даже прекрасно получается. Да. Что ни одного советского воина не смогли просто покорить мечем. Это же классно. Так я же не спорю. Будем а знать. Как, а как вы думаете, почему? Почему? Ну, не знаю. Ну, скажем, при освобождении Беларуси, Украины. Русский дух, возможно, какой-то. Дух какой-то российский, возможно. Возможно, я не знаю, сплочение именно то всего. Есть, то есть вы хотите сказать, что э, наши советские воины пришли и насрали настолько, что немцы просто сами разбежались от войны? Я правильно понимаю? Я, честно, не знаю, как Вы родину не любите? Я не знаю, как вам... Нет, не, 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 а давайте, как бы, давайте как, бы, как бы с вами определимся. Вы родину не любите? Кто? Алексей. Кто не любит Вы? Я? Я очень свою люблю. Тогда давайте с вами определимся. Давайте с вами определимся. А ваша родина это кто? Нацистская Германия, может быть, Соединенные Штаты Америки, может быть. Что есть ваша вашей нет, нет, Российская Федерация. Российская Федерация. Моя, Рас мой дом. Родной. Сколько воинов российских Семья, семья, там, где. Там, где живет моя семья, там, где мой дом родной. Даже uh -huh. есть такая есть, uh, сколько, сколько воинов Российской Федерации участвовало в Великой Отечественной войне? Сколько народов? Воинов Российской Федерации участвовало в Великой Отечественной войне. Нет. Вообще даже, даже знать не знаю. Я еще, ну, я молодой и поэтому в историю именно как-то туда не удалялся вообще никак. Не удалялись, да? А кто победил в, в этой войне? Советский Союз. А при чем тут Российская Федерация? Ну, это ну, раньше это был Советский Союз, сейчас это Российская Федерация. То есть вы считаете, что Советский Союз это была Российская Федерация? Нет. Сейчас это Российская Федерация, а раньше был Советский Союз. А вы считаете, что это понятие отождествлено? Ну. Там же реформы были всякие разные вот эти там же это ссср же распался и потом уже признали что это с... с российской Федерацией. то есть было это все таки как две политические как вы господи я вообще в эту хрень даже не хочу о а чем вы казаться. здесь ну, разговариваете ну не, не ладно особо да. ну бог бы с вами оставим это в стороне о а чем вы здесь беседуете о чем я здесь беседую Смотрю на людей, смотрю, что они рассказывают. Ну тут в основном многие, одни такие деграданты как бы. Ну мне весело просто. Я смотрю. То есть вы э, на фоне Сколько себя, на Вы на фоне детей. собственного. Смотрю, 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 насколько люди просто уже упали в развитии умственном просто. Тут даже дети себя такой вот вариант, как бы. Это вы просто наблюдаете? Это вы наблюдаете весело. даже на фоне собственного умственного развития, правильно я понимаю? Ну почему, собственно, если что-то мне нужно знать, я это знаю. А, а то, что, что вы знаете? Ничего, Хорошо, а что блядь, вы знаете? Почему ну, вы разбираетесь? Да много что, много знаю что. Ну в чем вы разбираетесь? В чем у вас Что мне нужно знать? Я А ну, что вам нужно знать? Ну что мне вот, я не знаю, вот, ну явно не историю, блядь, ну вот, честно. Это я понимаю, это я уже да. обдумал. Если из поговорок, не зная прошлого, не построит, не зная прошлого, не построишь будущее, там, блядь, начнется сейчас вот такая тематика, но это тоже, как бы, ну, не особо правильно. Угу, согласен. Это не столько навязано людьми. Я, так, я просто, вообще с вами не знаю э, Блядь, со, со времен, с, э, я хуй знает, каких, блядь, мамонтов придумали это и понеслась вот как всякие, блядь, поговорки, еще что. нибудь кто-то ну. навязал просто это, и ты вот думаешь, короче, ходишь об этом. У каждого я... человека своё... Да буду. я ж не против, я, про я он ж он только сам за. Так, как он, как ему ж... надо это знать и хотеть? Я ж другое спрашиваю. Спрашиваю, чем ну, вы... Так а зачем учат? Вот чем? я вот тоже задавался, я вот тоже... Как, как, чего, чем? Чем вы интересуетесь, в чем вы разбираетесь? Давайте поговорим об этом. Так, а какая разница-то, чем? Да я много чем разбираюсь. 4, у меня четыре образования. Ну, кроме раковых опухолей. Да. Естественно. У меня есть свое положение. У меня есть свой бизнес. Я потихонечку реагистирую. С чем связан ваш бизнес? С чем связан? Со строительством. Вы строитель. Ну начинал да. Начинал да, а сейчас? Сейчас уже фирма своя. Не строительная. Строительная. Но я уже не принимаю участие именно в сборке. В сборке. Есть на определенные люди, которые есть бригады, которые занимаются этим. В сборке чего? Да. Простите. В сборке домов. В сборке домов. домов. Вы, домов. домов. Вы дома собираете, да? Да. А из чего собирайте дома? Клейнка, брус, цилиндровка. Ну понятно, из палок. Каркас можем собрать. Да. Ну, конечно, да, черновуха обычно. Скажите, строителю, ну, строителю, нет, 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 нет. строителю хорошо бы знать математику или не обязательно? Ну конечно. Чему равна сумма квадратов катетов? Хервы, честно. Угу. Синус, синус угла 30 градусов. В чем равен? Не, не знаю, я даже не знаю. Это ну, просто Простите, вы, вы наблюдаете за, я, вы я наблюдаете за людьми, которые Зачем? деграданты. Я Скажите, а неужели есть больше, работают, больше деграданты? Работают, Скажите работают, мне, пожалуйста, которые... есть ли люди больше деграданты, чем есть вы деграданты? Конечно, есть. Конечно. Есть еще. Ну, то есть, есть, у нас заняты. хорошая страна. Тут Это я с вами нет. согласен. Страна у нас шикарная. Огромная. Океаны, реки, горы, uh -huh. леса, поля. Одна беда – люди говно. Тут я с вами согласен. Э -э процесс состоит стоит, он никуда не, ну, не останавливается. Он движется, движется. Uh -huh. Даже такой вот, uh -huh. как uh -huh. я, будучи. Будучи не зная истории, там геометрия, по алгебре на. Как вы дома И строите? Мученик, блядь, а как как указывает... вы строите дома, не зная элементарных вещей? Каким образом вы рассчитываете их устойчивость, например, да? Каким образом? Исходя из чего? Какая... Есть 20, 21 век на дворе. А, вот она, что калькулятор есть. Хорошо, давайте вернемся к калькулятору. Алексей, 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 давайте вернемся к калькулятору. Каким образом... Алексей, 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 Алексей вы пропали. Пизд. Да, все, Лешенька. Ну что ж, Лешенька. Да, друзьям. Висне, висне наш стрім. Ви мене вибачайте, друзі мої. Це місто Харків. Тут є складнощі із світлом. Є складнощі із струмом, є складнощі із світлом, є складнощі з інтернетом. Ну, ви мене вибачайте. Ми живемо під постійними. Обстрілами паскудників з-за перебрику, а тут до них менше 40 кілометрів. Тому за якість стріму і за якість інтернету я дуже-дуже вибачаюсь. Я, я бачу ваші коментарі щодо того, що дуже лагає. Я дуже за це вибачаюся, але нічого зараз я з цим зробити, на жаль, поки що не можу. Видео в слайдах. Бачу, бачу, бачу.